Замість того, щоб традиційно поділитися своїми власними думками, сьогодні я зачитаю лист, який не дійшов на адресу нашої редакції від низки громадських організацій Донецької області, в якому вони звертаються до українського народу. Ну, от, власне, сам лист достатньо цікавий, як на мене. Уважаемые соотечественники, за последние два года Виктор Янукович и партия регионов смогли добиться полного единства украинского народа. На востоке и на западе, на юге и на севере нашей родины люди одинаково ненавидят режим уголовной оккупации. Режим ежедневно попирающий основные права и свободы граждан, систематически не выполняющий свои социальные обязательства, последовательно уничтожающий нашу страну. Такое гражданское единство не оставляет шансов обанкротившемуся правительству Януковича на сохранение, привыкшие спекулировать на культурных и исторических противоречиях, регионалы не готовы отвечать перед объединенным украинским народом за катастрофические результаты своего бездарного управления страной. Именно поэтому регионалы запустили новый виток языкового противостояния, неся законопроект Кивалова-Колесниченко. Мы русскоязычные граждане Украины прекрасно понимаем, что задача про президентского большинства не обеспечить наши права, а банально столкнуть лбами Восток и Запад Украины. Именно поэтому законопроект внесен именно сейчас за несколько месяцев до избирательной кампании без предварительных общественных и экспертных обсуждений, без единого шанса быть окончательно принятым. Мы призываем всех граждан Украины игнорировать этот фарс. Языковой вопрос в Украине будет решен путем гражданского диалога, а не политического противостояния. И, конечно же, не ценой украинского языка. Вот такие лист, э, насправди, достаточно интересный и Мабуть, дійсно варто було б терпіти ті всі покращення, які були два роки, для того, щоб з Донецької області отримати такий тверезий, здоровий як на мене, державницький меседж. Дякую за увагу. На все добре. Нехай щастить.